Здравствуйте, дорогие друзья! Мы продолжаем с вами наш разговор о чудесном направлении работы библиотерапии и психологии. Это сказкотерапия. Я повторюсь и скажу, что сказкотерапия как направление психологии и библиотерапии возникла сравнительно недавно, лет 20 тому назад. То есть это небольшой срок для направления в психологии, и библиотерапии. Тем не менее, можно сказать, что сказка терапия это очень, э, очень древняя наука, где в сказках заложен алгоритм поведения человека в той или иной ситуации. Ведь раньше не было психологии, не было психологов, не было библиотерапевтов. Вот, и поэтому сказкотерапия – это древний способ алгоритма поведения человека в той или иной Ситуации. И, конечно же, надо признаться, что уже появилось настолько много направлений в сказкотерапии, всевозможных сказок, что я бы хотела остановиться наиболее подробно об одной из них. Ну, способа работы со сказкой достаточное количество. И я хочу сказать, что существуют и дидактические сказки, и медитативные сказки, и психотерапия реакционные сказки, и психотерапевтические сказки, психологические сказки и так далее. На сегодня мне бы хотелось остановиться наиболее подробно о дидактических сказках. Итак, дидактическая сказка. Что же это такое? Я бы сказала, что дидактические сказки, они создаются для упаковки учебного материала. То есть для того, чтобы ребенку было легче усвоить учебный материал. При этом э, в этих сказках э, существуют абстрактные символы. Это может быть цифры, буквы, запятые, какие-то арифметические действия и так далее. Значит, и вот эти все абстрактные символы, они одушевляются, и в такой доступной сказочной форме ребенок усваивает материал. Ну вот смотрите, я предлагаю вам вспомнить очень давний мультик, где очень четко продемонстрирована динамическая рассказка, где мальчик попадает в сложную ситуацию, и ему предложено было поставить запятую. Казнить нельзя, помиловать. Вот три буквы. То есть с помощью дидактической сказки мальчик может э, спастись и может погибнуть. Посмотрите, казнить нельзя, запятая, помиловать. То есть здесь мальчик спасается. Если же казнить, запятая, помиловать нельзя, значит мальчик погибает. И вот здесь вот с помощью вот такого вот дидактического метода мы можем э, ребенку с помощью дидактических сказок ребенку очень хорошо усвоить правила всевозможные учебные, учебного, учебные программы, будь то э, литература или э, математика или любые какие-то исторические события и так далее. То есть или какие-то природовидения, здоровый образ жизни. То есть очень с помощью дидактической сказки очень хорошо ребенок усваивает материал. И, значит, какой, каков алгоритм построения дидактической сказки? Ну, прежде всего, первое ⁇ это введение в сказочную страну. Значит, мы берем определенный символ, в данном случае я вам показала запятая, да, то есть это определенный символ, символ и мы ее одушевляем. Это может быть рассказ о нравах, о привычках, о жизни в той или иной стране и так далее. Дальше мы вводим персонаж, который разрушает наше благополучие. В качестве разрушителей могут выступать всевозможные сказочные персонажи, которые мы знаем с вами. Это и кощи бессмертные, это и дракон, и баба Яга, или какие-то природные явления, например, ураган, ливень а также какие-то эмоциональные состояния, которые человека приводят в тяжелое психологическое состояние. Это когда скучно, это когда -то тоскливо, это когда у нас нет друзей, когда нападают уныние или печалька и так далее. Да? И дальше, следующим этапом алгоритма дидактической сказки, их всего три, третьим этапом дидактической сказки является, когда только человек с пылким сердцем, знаниями, любой, то есть появляется спаситель, тот, который может спасти нас из той или иной тяжелой ситуации. Значит, и при этом нужно выполнить определенное задание. Вот в данном случае у нас задание было поставить запистую там, где это нужно казнить нельзя, помиловать. Итак, я бы хотела привести вам в пример, чтобы было более понятно, это все теория, но мне бы хотелось вам привести в пример, несколько сказок, наглядных примеров дидактических сказок. Вот посмотрите, я хотела бы вам привести пример сказку Хромцовой, где где эта сказка комбинирует и знания в области математики и счета, и в области языкознания, и в области буквознания. Да? Вот. это комплексное закрепление пройденного материала. Вот послушайте сказку. Мы вновь отправляемся с вами, ребята, в чудесную страну, в которой живут буквы. Присмотритесь. Вот идет стройная А с ремешком на поясе, а вот пузатенькая Б в кепочке с козырьком. А вот катится шалунья О. А за ней веселая принцесса И. А с ней важный, похожий на молодой месяц принц С. В улочке сидит тихая П. Представили? Вы видите, что сказка начинается, где ребенку важно не только, скажем так, послушать просто кто там за кем идет а именно усвоить как выглядит каждая буква и здесь идет еще можно поработать над памятью ребенка как ребенок запомнил какая буква предоставлена прочитана и всего ли немножечко да вот и в то же время какие эти буквы писатель описывает как он их описывает дальше и вот однажды случилась беда над страной пронесся страшный ураган и унес шесть букв. И теперь прежней жизни нет. Все буквы опечалены. Вы видите, что мы говорили об, говорили об алгоритме дидактической сказки, и здесь получ, появилась разрушительная сила. В, даль, в данном случае это э, стихийное бедствие, да? Ураган. Только вы можете помочь. Ну что ж, возьмитесь помогать. В стране букв тогда в путь. Ведь чтобы вой войти в страну, нам нужно сделать обратный счет от 20 до 0. Какие молодцы! Все вам нипочем. Теперь давайте искать буквы. Пропавшие буквы найдет тот, кто запомнил, какие буквы я назвал в начале сказки. Как вы углядели эти буквы? А теперь давайте расставим буквы по своим местам. С на первое место. П на второе, А на третье, С на четвертое, И на пятое, В на шестое, О на седьмое. Прочитайте, какое слово получилось, когда радостные буквы взялись за руки. Спасибо! Эти спасенные вами буквы благодарят вас. Вот, вот таким вот образом уроки перестают быть скучными и появляется смысл э, выполнения заданий. Очень подробно об этом методе, о дидактических, дидактических сказках, описано в книге Зинкевича Евстигнеева Ивти, и Встигнеева. Это зн, знаменитый сказка -терапевт, терапевт в книге Чудеса на песке. Песочная игра терапия. Как я уже сказала, дидактические сказки помогают, и это очень важно, чтобы ребенок проникся учебным материалом. Ведь с помощью сказки ребенок навсегда запомнит то или иное правило, тот или иной учебный материал. Вот посмотрите, я бы хотела вам предложить сказку на урок валеологии. значит, где ребята познают науку о здоровом образе жизни. Сказку написал Сатеник Казарян. Жили-были два микроба, называется сказка. Жили-были два микроба – кариус и бактериус. Они вселялись в зубы девочек и мальчиков и устраивались там поудобнее, обживались и начинали хулиганить, как обычно делают все мальчики и девочки. Как только небольшие частички пищи застревали между зубов, Кариус и Бактериус набрасывались на них и с жадностью съедали, чавкая и хрюкая при этом. Они становились толще и толще, им уже было неудобно сидеть в маленьких, естественных углублениях зуба. Они начинали рыть себе норки, разрушая даже самые сильные зубы. Надо сказать, что не у каждого ребенка в зубах они уживались. Были и такие девочки и мальчики, которые тщательно следили за чистотой своих зубов. Полоскали рот после еды, чистили зубки утром и вечером. Несчастные кариус и бактериус худели от дня день ото дня. Конечно же, им приходилось покидать свое жилище и подыскивать себе другое место. За то, какое было раздолье, когда они находили себе хозяина, который мог неделями не дотрагиваться до своей, до своей зубной щетки. У них было, было много времени для того, чтобы сделать себе много норок и лабиринтов для перехода из одного зуба в другой. Они шумели, стучали, мусорили в своих домиках и тем самым доставляли массу неприятностей обладателю зуба. У детей начинали сильно болеть зубы, а потом и голова. Они не могли спать спокойно, и им снились страшные и некрасивые сны. Тогда родителям приходилось и срочно вести к лекарю, стоматологу-стоматологовичу. Уж он там мог спасти ребят от злобных микробов. И освободившись от кариуса и бактериуса, ребята больше никогда не забывали чистить зубы. А микробы до сих пор ходят от дома к дому и подыскивают себе новое жилище. Вот в такой вот сказочной форме можно рассказать, ведь просто сказать ребенку, что нужно чистить зубы. Это недостаточно, ему непонятно, зачем чистить зубы. Да? Вот, поэтому с помощью сказки, сказочной формы, ребенок очень быстро поймет, что он не захочет, чтобы у него были там всякие лабиринты, дырочки и так далее, и жили страшные какие-то бактериусы и кариусы. И э, вот э, в дидактических сказках именно изучаемый материал подается в яркой и образной форме. Э, мне бы хотелось остановиться. Мы говорили с вами о буквах, о счете, о запятой. Мы говорили с вами о уроке валиологии. Да? И мне бы хотелось продемонстрировать вас, вам, сказку Юдина, которая четко говорит о том, как правильно вести себя в гостях, о этике о в гостях. Сказка называется «Сказка о свинья в гостях». Однажды Пригласила собака свою соседку свинью на обед. Накрыла в саду стол, красивую скатерть постелила, салфетки разложила, соль в соломке поставила, сирень в стакане и даже свечи в подсвечниках. Еды всякой приготовила, тут и сыр, и свекла в сахаре, смородина в стакане, сок сливовый, а себе сосисок нажарила с Пришла свинья, даже здравствуйте, не сказала. Блезла в сапогах на стол, все сожрала, ничего собаки не оставила, даже свечку солью солью посолила и съела ее вместо вместе с сиренью. Потом улеглась на скатерть и говорит скучно у тебя собака, ты бы стихи почитала, что ли, или сказку какую-нибудь рассказала. Совести у тебя нет, рассердилась собака. Свинья ты и есть свинья. Сейчас же убирайся отсюда. И с тех пор собака сердита на свинью. Вот такую вот сказку по этике поведения в гостях написал Юдин. Я бы хотела еще вам прочитать сказку о геометрических фигурах, где очень четко на основе этих сказок ребенок усваивает геометрические фигуры. Называется эта сказка «Домик для круга, треугольника и квадрата». Жили-были круг, треугольник и квадрат. Они часто спорили, кто из них важнее. Без меня, — говорил круг, — ни одна машина не поедет. Колеса-то круглые, а из меня не отставал квадрат. Столы и стулья делают, а я, я, — авторил им треугольник, похож на шляпку гриба. Спорили они, спорили, пока не наступила осень. Холодно стало кругу, треугольнику, и квадрату. Решили они построить себе домики. Круг построил круглый домик, но дом его все время укатывался. А у квадрата был дом квадратный и без крыши. Когда шел дождь, квадрат установилась в доме очень холодно и мокро. Треугольник построил себе треугольный дом, но никак не мог в нее войти. Дверей-то не было квадратных. Помучились, помучились, круг, треугольник, квадрат, и решили построить себе один большой общий дом. Из квадрата сделали стены домика и дверь, из треугольника крышу, а из круга окошки. И весело зажили друзья в таком прочном домике. Вот я бы хотела, можно здесь вот ребенку предложить, чтобы он больше усвоил круг, треугольник, квадрат и другие геометрические фигуры, предложить взять карандаш и нарисовать вот такой вот домик с помощью круга, квадрата и треугольника. И здесь вы видите, что в данной сказке домик для круга, треугольника и квадрата очень можно, немножко похожа она на сказку о трех поросняках театрах. Да? То есть, когда преподаватели или родители сочиняют своим детям сказки, то очень важно в первое время пользоваться знаменитыми сказками и просто подставлять туда тот материал, который нужно усвоить ребенку. И в конце бы я хотела вам сказать, о чем же можно сочинять сказки, дидактические сказки ребенку. Итак, это о природе и природных явлениях это дождь снег солнце водоворот воды в природе и так далее. Это о взаимоотношениях с людьми и правилах поведения. О том мы говорили о сказке, как, например, о свинье и собаке. Да? Свинья в гостях у собаки. Это о растениях, цветах, овощах, фруктах, грибах. Это о животных, зверях, птицах, насекомых, рыбах и способах их жизни. Это о математических понятиях, цифрах, геометрических фигурах и так далее. Это о буквах. На что похожи буквы? какие слова начинаются с той или иной буквы. То есть, э, дидактические сказки ⁇ это, еще раз повторяю, это э, усвоение э, образное и яркое усвоение учебного материала. Поэтому, если ваш ребенок немножко, скажем так, э, Тяжело ему приходится в, в том или ином правиле, в учебном материале, поэтому родителям предлагаю э, в образной форме, детям предлагать дидактические сказки. Спасибо вам за внимание.